к сожалению. Добрый вечер. Привет, землячка Или земляк. Земляк, да? Нет, земляк. Земля. Просто волосы длинные, обычно. Ну, я тоже когда-то был молот, у меня тоже были очень длинные волосы. Куда вам до моих длинных волос, мои 20 лет? Блин, какой у вас глубокий голос не прям нравится? Как гитерский, как будто... Вы меня пугаете. Я поделаю. Нет, не в этом смысле. Не в этом смысле. Просто как будто у вас профессия связана с тем, чтобы работать голосом. Нет, я бас-гитарист когда-то был в юности. Угу. Наверное, от басгита. А не ни... бас начальник, не директор. Передалось. Ну да, занимал я руководящие посты. Вот планирую в ближайшее время <кх> извините, возглавить Белгородскую народную республику. Как вы будете голосовать за меня? Ну, я вам больше скажу. Я могу вас, за вас здесь начать агитировать, потому что я именно оттуда. Да, это я вижу, я поэтому и спрашиваю. А как вы это увидели? У вас там приписки через. Да, у меня написано, во-первых. А во-вторых, я чувствую характерный южно-русский говор. Было несколько Поехали. вариантов там Ростов, Белгород, Воронеж уже вряд ли. Ну, был еще вариант Кубань. Но поскольку вы сидите в курточке, ну, в кофте, то я решил, что все-таки севернее Белгород. Угу. Ну да, да, блин. Сразу я понял, что вы не самый такой простой человек, что с вами будет интересно поговорить. Ну, не очень сложно. о чем вы здесь беседуете? Я подошел просто уточнить момент. Вот в новостях прочитал, что в Киеве уже какие-то блокпосты появляются. И мне стало любопытно это не в новостях прочитать, а может быть услышать от кого-то. Так я же сказал, земляк. Мне до Киева ровно столько же, сколько его. Ничего себе. Я просто именно спрашивал у, у украинцев. Ну, там, я по крови я украинец, да. Мне, кстати, наверное, тоже. У меня с Кривого Рога родственников много. У я меня из Харькова, из, из Полтавы. Блин. Ну, в общем, мне не получилось ни от кого Так а что спета? с блокпостами? Ну, что вас интересует? Блокпосты в Киеве никуда не исчезали с начала войны, насколько мне известно. Сегодня появились новости, что новые появились в рамках повторения, в рамках новой волны мобилизации? Ну, во-первых, что... насколько мне известно, сейчас в их парламент вошел только проект закона. А, ну, а что, это же только проект, это раз. А во-вторых, у них всеобщая мобилизация с 24 февраля прошлого года. То есть ничего не изменилось. Да, меня интересовало вот... Вот это не несостыковка с тем, что только проект закона появился, а новости про... Ну, Но вот всеобщая и... мобилизация, у них объявлена сначала э, нашей, так называемая спецоперация. Да. Ну, ничего не поменяешь. Да, Им нужны приятный, люди, все нормально, все логично. Да, мне интересно... Я было, не думаю, было, что да, блокпосты да. связаны именно с э, мобилизацией. Не думаю, честно. Э, ну, все возможно. Это их страна. Да. Вот. Было интересно уточнить, увеличилось ли их количество сегодня. А как это меняет ситуацию? Это меняет ситуацию, по моему мнению, так что вот сегодня и вчера были новости про якобы дипломатические каналы, через которые Путин передал желание заморозить конфликт в сегодняшних границах. А как вы себе представляете, как Путин сможет заморозить конфликт? Ну, а в сегодняшних границах? Переговор... Да. Вы же понимаете, что это будет последний день Зеленского при власти? Да. Ну, это нереально. Прекрасно. Вот поэтому Но я... Путин и... поставил условия, которые невыполнимы. Ну, вот, вот эта мобилизация в 500 тысяч человек, я считаю, что это идет набивание вот своих карманов какими-то как бы это вот извините, если я немножко не могу подобрать слова, я не, я не привык общаться с, так, с такими эрудированными людьми как вы, у меня в окружении немножко не такое. В общем, аргументы себе пытаются э, подготовить, да? то есть у нас тут на вот, еще 500 тысяч человек мобилизируют, вот, поэтому давайте, как вы нам тоже что-то дайте, они а понимаете, вот, в чем просто... дело? А, когда ровно год назад, ну чуть больше, чем год назад э, Владимир Владимирович объявила частичная мобилизация, мы мобилизовали примерно такое же количество людей. Примерно такое же. Ну, там плюс-минус, безусловно, но это не суть важно по сути, по сути, так сказать, вопроса. Сейчас идет открытое, затяжное, тяжелое противостояние между нашими странами. И так или иначе, они мобилизируются, мы мобилизируемся. Это неизбежное явление. Техника сгорает, техника погибает, их, наша техника погибает. И так или иначе, победа может быть одержана тогда, когда простой пехотинец заходит в город. Только так. А я не вижу нашей победы, исходя из, опять-таки, простого исторического факта. Россия одерживала победы всего при двух условиях, но они были всегда незыблемыми. Если эти условия не соблюдались, Россия войны проигрывала. И вот эти два условия. В союзниках у России, в каком бы виде она ни существовала, то ли империя российская, то ли царство московское, то ли Советский Союз, в любом формате, в каком бы Россия ни существовала, при несоблюдении двух этих условий война проигрывалась. В союзниках у нас должны были быть британцы, а в армии нашей должны были быть украинцы. Иначе всегда был провал. А британцы, они как нация должны быть с нами? В Великобритании нет такой нации британцы, но это политическая нация британцы. В Британии живут этносы различные. Да, существует такая политическая нация британцы. Попробуйте назвать шотландца англичанин. Нет, а британцам нормально. А британцам нормально. Это политическая нация. Вот как россияне. Это же политическая нация, которая формируется вот в протяжении последних там, десятилетий, наверное. Нет же этноса россияне. Есть политическая нация. Ну, по крайней мере, в стадии формирования. А этноса такого нет россияне. У меня проблема с тем, что я на историю немножечко не обращал внимания в школе, поэтому все, что вы мне рассказываете, мне глубоко интересно. А у вас написана я культура вот... на да. кофте. Да, ее... оно там написано, и мне очень не хочется ехать к отцу в этой кофте, потому что мне нравится, как выглядит то, что здесь вот еще есть целая история и но... культура – это вещи весьма тесно взаимосвязанные. Да, и вот как бы кофта, надпись на кофте обязывает, а. а мне она нравится исключительно визуально. Понял. А на кого вы учились и сколько вам лет, если не секрет? Мне 22, и я сейчас учусь на инженера, но то, что я буду инженером, можно сказать, будет только вот по надписи на бумажке. А в какой сфере Никаким вы учитесь? Я проектировщик буду, проектирование машин, машиностроительных комплексов. Машиностроение? Да. Понимаю. Ну что ж, может у вас есть еще какие-то вопросы? Мне очень интересно, какие руководящие должности вы могли занимать. У меня два высших образования. Одно инженерное, как у вас, полученное еще в конце 80-х прошлого столетия, а второе юридическое. Угу. Поэтому ну, как будто занимать обе руководящие обе... должности я мог любые. Самое интересное, что вот э, у меня отец инженер тоже, машиностроитель, а мама юрист. Вот. вот по видите, я папы. два в одном. Да. Папа и мама. Блин. Вот Мне очень жалко, что я не могу с вами общаться на регулярной основе или с похожим человеком черпая. Пример для подражания. Вы можете со своим отцом общаться. Кстати говоря, как ваша семья относится к происходящему между нашими странами? Вы ведь живете на самой границе. Ну, я живу на самой границе. А они? Отец живет в Москве. А? Отец в Москве. А мама? Мама тоже со мной, но она живет отдельно. Ну, отдельно. как вы относитесь к происходящему между Россией и Украиной? Ну, мы просто в шоке, как и вот с первого дня, так и из него и не выходили, а ну, из-за расположения занимать чью-то сторону для нас это неприемлемо, потому что у нас там... Не вы же, ну вы, же, видели, как из Белгорода, из Белгородской области стартуют С-300, а в прошлом году еженочно, ну вы же это видели. Вот, вот у меня окно, и через жалюзи, вот через маленькую щелочку, у меня комната один раз была освещена как будто днем в это уже была глубокая ночь, а я подумал, что солнце еще не опустилось до конца. Вот, а это, оказывается, ракета полетела. Прилетела. Но ведь в прошлом году... Полетела. А, полетела. Но ведь в прошлом году мы, вот особенно в начале, в начале, в самом лето, у нас как по расписанию, 11 часов вечера, и у нас там 8, 12, 15 ракет на Харьков. И это же с 300. Она же не, не стреляет из точки в точку. Низкая точность? Да. Это переделанная ракета ПВО. Она просто переделана. Mm -hmm. Я вот вообще, к сожалению, не имею никакого понимания, кроме того, что там возможно. Существует высокоточное оружие, а существует остальное. У нас, высоко... зап... нас высокоточное оружие весьма дорогостоящее. И, ну, вы же понимаете, Харьков, Белгород это максимум 80 километров, правда же? Да. И использовать для обстрела Харькова высокоточное оружие, оно просто экономически неэффективно и не, и не нужно. Никто не использует против Харькова такое оружие. Я совершенно четко вижу и понимаю, что за вот эти вот почти два года э, от нас летят исключительно С-300. Ну, вру, был один там калибр, но это крылатая ракета. И один Искандер, но он запущен был не из Белгорода и не из области, а где-то там чуть-чуть дальше. А из Белгородской области, из Белгорода летят исключительно с 300 по жилым кварталам Харькова. Но ну, это же, ну это же преступление просто. Ну вот, я каждый раз, когда погружаюсь в эти моменты, там, ну, сталкиваюсь с чем-то, кроме как заявления каких-то там чиновников, и понимаю, как это на самом деле все выглядит. У меня, но ну, я чувствую, что мне становится хуже вот, на каком-то внутреннем глубоком уровне, что я не перевариваю это вот в таких дозах, когда она подаётся. Да, не такую сразу, жуткую ложь очень сложно переварить, такую откровенную, жуткую, бесстыдную, наглую, беспардонную ложь очень трудно переварить. Но вы же видите, что большинство нашего населения ее легко переваривает и усваивает. Не знаю, я, возможно, круги общения так сложились, большинство старается ее не замечать. Либо насквозь пропускать, не либо замечать. вообще... Да. Это не поможет. Это не поможет. Смотря чему. Если их состоянию внутреннее, может быть, и поможет. А ситуации, да, ситуации это никак не помогает. Внутреннему состоянию это поможет, действительно, психологически. Но это очень временное решение. А что еще нужно людям? Они всю жизнь ищут временное решение лишь бы в моменте чувствовать себя хорошо. А общий тренд, они считают, что способности у них сменить нет. Я понял вас. Ну, ладно, пойду дальше. Да, до свидания. Пока. Выученная беспомощность. А что еще нужно? А что еще им треба? А ничего им не треба. Страусовые. У всех у них призвища страусовые.